Пашана батька свого та матері своєї святий обов'язок кожного християнина. Озирнімося навколо, не будьмо байдужими, сприймаємо проблеми кожного мешканця нашого району як свої власні. Біля нас живуть люди, які потребують нашої уваги. І в першу чергу для них важлива не матеріальна допомога, а людське ставлення та моральна підтримка. Як к каянам четвертому поколению Та Соломенец, Закликаю всех до еднания А разом нам все під силу. Хочется рассказать вам истинную правду Мы находимся в здании Центра культуры Национального авиационного университета Десять лет назад Вот именно с этого здания Произошло знакомство С Максимом Георгиевичем По поручению руководства Здесь был произведен Ремонт капитальный ремонт здания, оснащение его полным, современным, световым и звуковым оборудованием. Именно здесь, в этом здании, он вложил все свои силы для того, чтобы выполнить и это задание, и всю душу для того, чтобы этот зал превратился в зал, в котором можно проводить любые мероприятия правительственных уровней, концертов, я вам могу сказать только одно, что этот человек своими руками, вместе с нами, коллективом Центра культуры, циклевал полы, лазил на леса строительные на высоту 12 метров, когда мы делали потолочные работы. Я хочу сказать, что благодаря ему это все было сделано вовремя, в кратчайшие сроки. И благодаря ему мы сейчас имеем этот концертный зал, благодаря ему сюда могут прийти студенты, для которых проводится как минимум 20 мероприятий в год. Это говорит только о том, что он сам молодой и заботится о молодежи. Так что с приходом его, как политика, в Соломинский район, я не сомневаюсь, что Соломинский район только от этого выиграет. У него слово не расходится с делом, а это самое главное. Если он обещает, то он обязательно делает.